На ринге ярмарки спорта демонстрировали мастерство древнего боевого искусства Таиланда воспитанники одного из старейших запорожьих клубов тайского бокса «Скорпион». Этот спортивный клуб воспитывает бойцов уже 17 лет. За это время тренерами клуба были подготовлены чемпионы Украины по тайландскому боксу, кикбоксингу. Чемпион мира, участник профессионального чемпионата мира по муай-тай и претендент на пояс чемпиона мира среди профессионалов. Клуб «Скорпион» начинает свою историю 2000 года, то есть уже 17 лет. За это время э, активно участвовали мы в развитии Тайская бокса, кикбоксинга, э, спорта взагалі. Вот. Сейчас э, мы также занимаем активную позицию. Опять же, как я говорил, это проект «Украина убирает спорт». Мы являемся автором проекта. Э, дружим очень с ассоциацией спортивных организаций с ярмаркой спорта. Э, постоянно, регулярно участвуем во всех локациях ярмарки спорта. На ярмарке спорта бой восьмируких, как еще называют тайский бокс, демонстрировали в ринге одни из лучших воспитанников Скорпиона. Выступал музыка Сережа Овчаренко, Сергей, оба призеры чемпиона Украины. Таких бокса ребята выступали по тайскому боксу. Это молодые спортсмены, но уже достаточно, достаточно опытные, очень интересные, яркие, хочу вам сказать. Они сегодня показывали технику тайского бокса. Показательные выступления, которые не отрабатывали заранее. Это техника тайского бокса, которая применяется на сегодняшний день в реальных поединках по тайскому боксу. Спортивный клуб Скорпион сегодня не только активно развивает в Запорожье тайский бокс, но и является инициатором целого ряда мероприятий, направленных на популяризацию спорта и здорового образа жизни в целом. Одна из наших как бы, проблем, наверное, сегодняшний день это отсутствие пропаганды. И, ну, меня обвиняют, что я использую это слово, но я, ну, другого я не могу подобрать. Пропаганда, здоровый образ жизни и спорта как такового, его нет. А вот то, что мы сейчас делаем, то, что сейчас ребята собираются, ярмарка спорта и ряд фестивалей Запорожье, это как раз говорит то что мы сейчас сами взяли свое, свои руки и сами занимаемся пропагандой здорового образа жизни и спорта. И людям, к сожалению, надо доносить. Вот такими мероприятиями надо доносить, завлекать, привлекать, что-то весело, что-то здорово, что-то замечательное, что тут много позитивных, хороших, настоящих людей.